Здравствуйте, друзья! С вами Вальтер. Последние несколько недель были не очень легкими, было очень много трудов, забот и дел. И как-то так сложилось, что новый контент появлялся через силу. Буквально на днях скончалась замечательная актриса Мэгги Смит. Мы все ее знаем по ролям в таких кинопроизведениях, как «Гарри Поттер» и «Аббатство Даунтон». Те, кто увлекается кино более глубоко, чем стандартные популярные фильмы, знают и остальные ее картины, коих великое множество. А может быть, кому-то удостоилось посмотреть и некоторые записи театральных выступлений Мэгги Смит. Безусловно, она была одной из самых ярких актрис старой школы. Для многих детей она стала образом такой некой доброй бабушки-волшебницы из саги о Гарри Поттере. Сейчас у нас идут разговоры о том, что Гарри Поттера нужно запретить, что детям про это нельзя показывать, рассказывать, читайте им только «Колобка» и русские сказки. Вообще, я считаю, что нужно читать и давать детям читать все доступные хорошие сказки. По моему мнению, история о Гарри Поттере, она очень классная и в свое время была крайне современной и понятной подрастающему поколению. Многие из моих друзей, да и я сам, росли на этих книгах и с огромным нетерпением ждали выхода следующего тома, чтобы почитать про приключения в волшебном мире. Я думал, как же можно почтить память актрисы Мэгги Смит. И мне показалось, что, наверное, как раз обращение к одной из самых знаковых ролей в ее карьере, обращение к роли Минервы МакГонагал, будет правильным и очень интересным. Эта роль, собственно, писалась Джоан Роулинг специально под Мэгги Смит, и вымышленная история Минервы в некоторых аспектах похожа на жизнь самой Мэгги Смит. Начнем с того, что, например, Минерва МакГонагал по вымышленной истории родилась буквально с разницей в 1 год с Мэгги Смит. Так вот, друзья, как-то довольно легко у меня получилось подготовиться к этому аудиоподкасту. Он, безусловно, аудиоподкаст, как вы понимаете, картинки здесь нет. Этот формат мне очень всегда нравился, вообще формат радио. Как-нибудь об этом мы тоже поговорим. И я давненько к нему не возвращался. Скорее всего, сейчас вот пришло самое время. Осень, время вечеров, время долгих разговоров, время... Да это же сказочное время. Время легенд и историй, рассказываемых у камина. Я постараюсь сделать этот формат максимально легким, как и для себя, чтобы тратить как можно меньше сил на монтаж и так далее. Так что не обессудьте, вы услышите где-то запинки, где-то повторы, услышите скрип стульев, возможно, вы услышите звуки камина, мои вздохи, охи и так далее. В общем, попробуем сделать этот аудиоподкаст в таком формате действительно ощущаемого вечера у камина, где кто-то рассказывает вам интересные истории, читает сказки или беседует с вами на разные отвлеченные темы. Наверное, мы так и назовем серию этих подкастов «Сказки у камина». Первый выпуск посвящаем ушедшей Мэгги Смит. 89 лет – это очень много. Карьера у нее была действительно интересная. И образы, роли, подаренные ее талантом нам, останутся в истории кино и театра навсегда. А сегодня мы
обратимся к творчеству Джоан Роулинг. В России изданы практически все книги из цикла произведений, связанных с Гарри Поттером, кроме нескольких. Например, не изданы 3 небольшие брошюры, которые изначально выходили на сайте Pottermore, и в одной из них есть жизнеописание, такая краткая биография Минервы МакГонагал. Давайте же сегодня отправимся ненадолго вновь в волшебный мир магии, в мир школы Хогвартс. Минерва МакГонагал. Многосторонний человек, талантливая волшебница, суровый профессор Хогвартса, давняя фанатка квиддича, а иногда полосатая кошка. Однако ее совершенно точно нельзя назвать открытой книгой. Нет лучшего способа узнать человека, чем прочитать о его родителях, его детстве, его первой любви и глубоко затаившейся обиде. Поэтому мы с радостью отправляемся вслед за рассказом Джоан Роулинг к шотландскому высокогорью, дабы узнать о том, как Минерва МакГонагал нашла свое счастье, дружбу, магию и работу в Хогвартсе. Минерва МакГонагал. История от Джоан Роулинг. День рождения. 4 октября 1935 года. Палочка. Ель и сердечная жила дракона. 9,5 дюймов. Жесткая. Особые умения. Анимагия. Анимагическая форма. Серая полосатая кошка с характерными отметинами очков. Родители. Отец магл, мать волшебница. Семья. Муж Эльфинстон Уркуарт. Покойный. Детей нет. Хобби. Рукоделие. Исправление статей в журнале «Трансфигурация сегодня». Просмотр матчей по квиддичу. Болеет за стоунхейвенских сорок. Детство. Минерва МакГонагал была первым ребенком и единственной дочерью шотландского пресвитерианского священнослужителя, получившей образование в Хогвартсе. Она выросла на шотландском высокогорье в начале 20 века и только со временем поняла, что в ее способностях и браке родителей было нечто необычное. Отец Минервы, преподобный Роберт МакГонагал, был очарован высокодуховной Изабель Росс, которая жила в той же деревне. Как и его соседи, Роберт верил, что Изабель посещала частную школу для девочек в Англии. На самом же деле, когда Изабель покидала свой дом на долгие месяцы, она отправлялась в школу чародейства и волшебства Хогвартс. Зная, что ее родители, оба волшебники, были бы недовольны связью с опасным юным маглом, Изабель хранила их отношения в тайне. Когда ей исполнилось 18, она поняла, что любит Роберта. К сожалению, ей не хватило смелости рассказать ему, кто она на самом деле. К ярости своих родителей пара сбежала из дома. После разлуки с семьей Изабель не хотела омрачать медовый месяц рассказом о своем даре мужу, что она стала лучше на курсе заклинаний в Хогвартсе или о капитанстве в команде по квиддичу. Изабель и Роберт переехали в дом священника на окраине Кейтнеса, где прекрасная Изабель неожиданно проявила себя, выжимая все соки из крохотного жалования мужа. Рождение первого ребенка Минервы принесло молодой паре как радость, так и проблемы. Скучая по своей семье и волшебному сообществу, оставленным ради любви, Изабель настояла на том, чтобы назвать новорожденную дочь Минервой в честь ее бабушки, невероятно талантливой волшебницы. Необычное имя сильно удивило окружающих, и преподобному Роберту МакГонагалу было сложно объяснить прихожанам выбор своей жены. Кроме того, его беспокоило грустное настроение супруги. Друзья уверяли его, что женщины часто бывают излишне эмоциональны после рождения ребенка, и скоро Изабель снова станет сама собой. Изабель, напротив, стала все больше замыкаться в себе и часто уединялась с Минервой на несколько дней подряд.
Позднее Изабель рассказывала своей дочери, что та начала проявлять крохотные, но яркие признаки магии с самых первых часов своей жизни. Игрушки, лежавшие на верхних полках, находили в ее кроватке. Их кошка прибегала по первому зову еще до того, как девочка научилась говорить. Волынка отца начинала играть сама по себе в соседней комнате. У малышки Минервы это вызывало смех. Изабель разрывалась между гордостью и страхом. Она знала, что должна рассказать правду Роберту перед тем, как он увидит что-то, что может его встревожить. Наконец, в ответ на сдержанные вопросы Роберта, она разрыдалась, извлекла волшебную палочку из запертой под кроватью шкатулки и показала ему, кто же она на самом деле. Хотя Минерва была слишком маленькой, чтобы помнить ту ночь, но последовавшие события открыли ей горькую правду о сложности взросления волшебника в мире маглов. Роберт МакГонагал не перестал любить свою жену, когда узнал, что она волшебница, но был шокирован ее признанием и тем, что это так долго скрывалось от него. Он, человек, гордившийся своей прямотой и честностью, теперь был вынужден вести скрытую жизнь, что было совсем не похоже на него. Захлебываясь слезами, Изабель объясняла, что она и их дочь подчиняются международному статуту о секретности и что они обязаны скрывать правду о себе, иначе вся ярость Министерства магии обрушится на них. Роберт боялся подумать, что местные жители, в основном строгие, чопорные и почитавшие традиции люди, сказали бы о волшебнице, жене священника. Любовь выдержала все, но доверие между родителями Минервы было разрушено, и она, будучи умным и наблюдательным ребенком, смотрела на них с грустью. Двое детей, родившиеся следом, оба мальчики, в определенный момент также проявили свои магические способности. Минерва помогла матери объяснить Малькольму и Роберту-младшему, что они не должны хвастаться своей магической силой, и помогала скрывать от отца все проблемы и недоразумения, которые возникали из-за них. Она была очень близка со своим отцом-маглом и по характеру гораздо больше походила на него, чем на мать. Минерва с болью смотрела, как страдает Роберт. Она чувствовала, как сложно было и матери вести жизнь среди маглов, как Изабель скучала по свободе быть самой собой и по возможности практиковать свои невероятные способности. Минерва навсегда запомнила слезы матери, когда в 11-й день рождения ей пришло письмо из Хогвартса. Девочка знала, что слезы Изабель были вызваны не только гордостью, но еще и завистью. Школьные годы. Как это часто бывает для юного волшебника или юной волшебницы из семьи, скрывающей свои магические способности, Хогвартс для Минервы МакГонагал стал местом радостного освобождения и избавления. Девочка привлекла к себе много внимания в первый же вечер. Она оказалась шляподумом. После 5,5 минут распределяющая шляпа, выбиравшая между Когтевраном и Гриффиндором, отправила Минерву в Гриффиндор. В последующие годы этот случай стал поводом для шуток между Минервой и ее коллегой Филиусом Флитвиком, с которым распределяющая шляпа испытывала такие же трудности, но приняла противоположное решение. Двух деканов забавляла мысль, что они могли бы, прими шляпа другое решение, поменяться друг с другом местами. Минерва скоро показала себя самой одаренной волшебницей на своем курсе, обладающей особыми способностями к трансфигурации. За время учебы в школе стало ясно, что она унаследовала способности матери и высокие моральные качества отца. 2 года учебы Минервы совпали со временем обучения Помона Стебель, будущего декана Пуффендуя, и у девушек сложились прекрасные отношения на долгие-долгие годы. По окончании обучения в Хогвартсе МакГонагал добилась впечатляющих результатов, высшие баллы по СОВ и ЖАБА. Стала старостой, капитаном команды по квиддичу и обладателем награды «Самый перспективный дебютант в трансфигурации» журнала «Трансфигурация сегодня». Под вдохновляющим руководством преподавателя по трансфигурации Альбуса Дамблдора ей удалось стать анимагом. Ее анимагическая форма с характерными чертами, полосатая кошка с прямоугольными отметинами от очков вокруг глаз, была должным образом зарегистрирована в регистре анимагов Министерства магии.
Кроме того, Минерва, как и ее мать, была талантливым игроком в квиддич, а неудачное падение на последнем курсе из-за нарушений правил во время матча Гриффиндора и Слизерина за кубок школы привело к сотрясению мозга, нескольким сломанным ребрам и сохранившемуся на долгие годы желанию видеть поражение Слизерина на поле для квиддича. Хотя она перестала играть в квиддич после окончания Хогвартса, наделенная соревновательным духом, МакГонагал очень переживала за успехи команды своего факультета и обладала чутьем на талантливых игроков. Рано разбитое сердце. После окончания Хогвартса Минерва вернулась в дом священника, чтобы провести последнее лето с семьей перед отъездом в Лондон, где она получила место в Министерстве магии, в отделе обеспечения магического правопорядка. Эти месяцы стали самыми сложными в жизни Минервы, поскольку в 18 лет она пошла по стопам матери и без памяти влюбилась в Магла. Это был первый и последний раз в жизни Минервы МакГонагал, когда она, можно сказать, потеряла голову. Дугал МакГрегор был красивым, умным и веселым сыном местного фермера. Будучи менее красивой, чем мать, девушка была находчивой и остроумной. Дугал и Минерва разделяли чувство юмора, яростно дискутировали и видели друг в друге неизведанные дали. Перед тем, как кто-то из них разобрался в происходящем, Дугал уже стоял на одном колене посреди вспаханного поля, делая предложение. Минерва согласилась. Она пошла домой, намереваясь рассказать родителям о своей помолвке, но не нашла в себе сил сделать это. Всю ночь девушка провела без сна, размышляя о будущем. Дугал не знал, кем Минерва была на самом деле. Как не знал ее отец об Изабель, когда женился на ней. Минерва прекрасно понимала, каким будет ее брак, если она выйдет замуж за Дугала. Он положит конец всем ее стремлениям, ее волшебная палочка будет под замком, а дети будут приучены лгать даже собственному отцу. Девушка не обманывала себя надеждами, что Дугал МакГрегор будет жить с ней в Лондоне, пока она будет занята работой в министерстве. Он только и думал об отцовской ферме. На следующий день, ранним утром, Минерва улизнула из родительского дома и отправилась сказать Дугалу, что передумала и не сможет выйти за него замуж. Осознавая, что если она нарушит международный статут о секретности, то потеряет работу в министерстве, ради которой она и отказывалась от Дугала, она не могла придумать, как объяснить молодому человеку свое решение. Оставив его, опустошенного и подавленного, Минерва через 3 дня уехала в Лондон. Работа в министерстве. Поскольку на ее отношение к Министерству магии влиял тот факт, что она только что пережила эмоциональный кризис, Минерва МакГонагал не испытывала теплых чувств к своему новому дому и месту работы. В некоторых из ее коллег укоренилось предвзятое отношение к маглам, которое, учитывая ее восхищение своим отцом и сохранившуюся любовь к Дугалу МакГрегору, она категорически осуждала. Эффективный и талантливый работник, привязанный к своему более взрослому начальнику Эльфинстону Уркуарту, Минерва была несчастлива в Лондоне и поняла, что очень скучает по Шотландии. Наконец, спустя 2 года работы в министерстве, ей предложили повышение по службе, но она ответила отказом. Минерва послала сову в Хогвартс, спрашивая, можно ли ей претендовать на должность преподавателя. Сова вернулась через несколько часов с предложением работы на кафедре трансфигурации под руководством ее наставника Альбуса Дамблдора. Дружба с Альбусом Дамблдором. Школа с радостью вновь встретила Минерву МакГонагал. Молодой педагог с головой окунулась в работу, показав себя строгим, но вдохновляющим учителем. Она хранила письма от Дугала МакГрегора в запертой шкатулке под кроватью. Но это было лучше, твердо говорила она себе, чем хранить там волшебную палочку. Тем не менее, для нее стала настоящим шоком новость из длинного письма из дома от рассеянной Изабель о том, что Дугал вскоре женился на дочери другого фермера. Альбус Дамблдор нашел Минерву в слезах в ее классе тем же вечером, и она рассказала ему всю историю. Альбус, олицетворяя собой спокойствие и мудрость, рассказал Минерве кое-что из истории его семьи, то, что раньше ей было неизвестно. Этот откровенный разговор между двумя сдержанными и скрытными людьми стал основой будущего взаимного уважения и дружбы.
Минерва МакГонагал была одной из немногих, кто знал или хотя бы подозревал, каким страшным стал для Альбуса Дамблдора тот день, когда в 1945 году он решил выступить против темного волшебника Геллерта Гриндевальда. Первое появление Волан-де-Морта. Минерва не занималась обучением юного Тома Реддла, но знала обо всех с ним связанных тревогах и опасениях Дамблдора. Она не состояла в Ордене Феникса, когда Волан-де-Морт в первый раз пришел к власти. В то время, по мнению министерства, Орден был революционной группировкой. Сменявшие друг друга министры видели угрозу в харизме и магическом таланте Дамблдора, поэтому втайне опасались, что он метит на их место. Тем не менее, анимагические способности Минервы оказались очень полезны в самые мрачные дни волшебной истории. И, втайне от своих студентов, она провела много ночей, шпионя для министерства в облике полосатой кошки, добывая для мракоборцев ценнейшие сведения о последователях того, кого нельзя называть. Как и многие в волшебном сообществе, она понесла тяжелые личные утраты в те дни. Самым ужасным оказалась потеря брата Роберта, учеников Лили Эванс и Джеймса Поттера, и Дугала МакГрегора, который был убит пожирателями смерти вместе с женой и детьми во время одного из нападений на маглов. Эта последняя новость стала страшным ударом для Минервы, которая спрашивала себя, сумела бы она защитить Дугала, если бы вышла за него замуж и была рядом. Замужество. В ранние годы своей работы в Хогвартсе МакГонагал поддерживала дружеские связи с своим бывшим начальником в министерстве, Эльфинстоном Уркуартом. Он приехал навестить Минерву во время отпуска в Шотландии и, к ее великому изумлению и смущению, предложил руку и сердце в кафе «Мадам Паддифуд». Минерва, по-прежнему любившая Дугала МакГрегора, ответила отказом. Эльфинстон, тем не менее, не перестал любить ее и повторял свое предложение снова и снова, несмотря на бесконечные отказы. Смерть Дугала МакГрегора, хоть и причинила боль Минерве, одновременно дала ей свободу. Вскоре после первого поражения Волан-де-Морта посидевший Эльфинстон сделал предложение снова, летом во время прогулки вокруг озера близ Хогвартса. На этот раз Минерва согласилась. Эльфинстон, уже ушедший на пенсию, был вне себя от счастья и купил для них маленький домик в Хогсмите, откуда Минерве было удобно ходить на работу каждый день. Известная последующим поколениям студентам как профессор МакГонагал, Минерва объявила, что сохранит свою девичью фамилию. Приверженцы традиций презрительно фыркали, почему она отказалась взять фамилию чистокровного волшебника и предпочла сохранить фамилию отца Магла. Брак, оказавшийся трагически коротким, каким ему и суждено было быть, оказался очень счастливым. Хотя у них не было своих детей, племянники и племянницы Минервы, дети ее братьев Малькольма и Роберта, были частыми гостями в их доме. Это было время, когда МакГонагал была полностью довольна своей жизнью. Внезапная смерть Эльфинстона от укуса ядовитой тентакулы после 3 лет брака стала огромным горем для всех, кто знал супругов. Минерва была не в силах оставаться в одиночестве в их доме. Собрав вещи после похорон Эльфинстона, она вернулась в свою старую маленькую спальню с каменным полом в Хогвартсе, откуда вела потайная дверь в ее кабинет на 1-м этаже. Всегда очень мужественная и скрытная, всю себя она отдала работе. Лишь немногие, за исключением, может быть, Альбуса Дамблдора, понимали, как сильно она страдала. Вторая война волшебников. К началу Второй войны волшебников Минерва больше не собиралась шпионить для министерства, которое, как она считала, превратилось в коррумпированное и опасное место. Ее недоверие только усилилось после появления Долорес Амбридж, инспектора из министерства и преподавателя по защите от темных искусств, с которой Минерва ссорилась гораздо серьезнее, чем с любым другим коллегой за всю историю. Присоединившись к борьбе против пожирателей смерти, вторгшихся в Хогвартс в день гибели Альбуса Дамблдора, Минерва стала полноправным членом Ордена Феникса, который больше, чем когда-либо, стал напоминать незаконную организацию.
Когда Сириус Снейп был назначен директором школы и временное руководство Минервы МакГонагал подошло к концу, она осталась преподавать, чтобы сохранить возможность защищать студентов от злых намерений Кэрол и Пожирателей Смерти, прибывших в школу по приказу Волан-де-Морта. Несмотря на ее известную преданность Альбусу Дамблдору, Волан-де-Морт и его последователи считали, что Минерва слишком искусная волшебница, чтобы от нее избавляться, и достаточно умна для того, чтобы перейти на их сторону, когда их победа станет очевидной. Правда, тут они сильно ошиблись, и действия МакГонагал во время знаменитой битвы за Хогвартс доказывали, что ее преданность Ордену Феникса останется неизменной. Она была одним из последних волшебников, сражавшихся с Волан-де-Мортом перед его гибелью. Выжила в том бою и впоследствии стала успешной и вдохновляющей директрисой школы Хогвартс, которой преданно служила долгие годы. Позднее новый министр магии Кингсли Бруствер наградил Минерву МакГонагал орденом Мерлина первого класса, и вскоре она появилась на карточках от шоколадных лягушек из серии «Знаменитые волшебники и волшебницы». И это было признание, которое, по ее словам, она никогда не надеялась получить. Мысли Джоан Роулинг. Минерва была римской богиней войны и мудрости. Уильям МакГонагал считался худшим поэтом за всю историю Британии. Для меня в этой фамилии было что-то притягательное, как и мысль, что эта потрясающая женщина может приходиться дальней родственницей достойному смеха МакГонагалу. Маленький отрывок из его работы даст вам представление о ее комедийной ценности, хотя автор добивался явно не этого. Следующие строки – часть поэмы, посвященной катастрофе на Викторианской железной дороге. «О, прекрасный железнодорожный мост через Тей! Увы, мне нужно поведать об этом, хоть печаль моя велика. 90 жизней проглочено пучиной, что так глубока. В последний субботний день года 1879, что крепко врежется в память, вне сомнения всякого». Взаимоотношения с Гарри Поттером. Минерва МакГонагал не могла втайне не восхищаться нарушителями школьных правил. Тем не менее, она часто сомневалась, правильно ли поступал Дамблдор, разрешая молодому Гарри подвергать себя опасности и нарушать множество школьных правил, и проявляла заботу о мальчике иногда даже чаще, чем сам директор. Гарри мог рассчитывать на расположение МакГонагал и не только потому, что был сыном ее любимых студентов, но и потому, что, как и она, испытал боль утраты. Хотя профессор МакГонагал никогда не баловала и не выделяла Гарри среди других студентов, она показала, как сильно ему доверяет, безоговорочно поддержав во время битвы за Хогвартс. При этом она никогда до конца не разделяла их с Дамблдором уверенность в успехе. После личной беседы с Гарри Минерва МакГонагал приняла спорное решение добавить изображение Северуса Снейпа к портретам других директоров и директрис на самом верху директорской башни Хогвартса. Вот такая вот история, друзья. Многие из нас встретили профессора МакГонагал, когда она сидела в обличии полосатой кошки на углу Тисовой улицы и читала карту. Тогда впервые со страниц книг, а возможно с первых кадров кино, мы начали погружаться в волшебный мир Гарри Поттера и магии школы Хогвартс. Давайте же будем думать, что и актриса Мэгги Смит не умерла, а просто превратилась в кошку, скрывшись в тенях вечернего Лондона. Палочки вверх. Друзья, историю, что я вам прочитал, на русский язык официально не переводили. Издания официального тоже, естественно, не было. Существует неофициальный перевод и неофициальное издание. По факту это чуть отредактированный автоперевод и просто распечатанный небольшим тиражом. Перед тем, как зачитывать эту историю сегодня, я подверг ее довольно серьезной редакции. По факту получился эдакий мой личный вариант перевода биографии Минервы МакГонагал. Надеюсь, вам было интересно и вообще, если вам нравится такой
формат сказок у камина. Пишите, подумаем, о чем можно поговорить, какие истории можно прочитать, какие истории можно обсудить. Сегодняшний рассказ, сегодняшняя биография Минервы МакКонахал была в память об актрисе Мэгги Смит. И думаю, что пока я читал эти несколько страниц, вы сумели вспомнить всю большую историю, рассказанную уже аж в 7 или даже в 8 книгах о Гарри Поттере и еще в 3 книгах приквелах и еще в нескольких рассказах, историях и так далее. В общем, вы вспомнили всю книжную серию этой саги, и, возможно, какие-то моменты вставали перед вашими глазами кадрами из кино. И, безусловно, некоторые кадры из этого кино были с актрисой Мэгги Смит, которая тепло вам улыбалась или же сурово на вас смотрела. Ну что ж, друзья, с вами был Вальтер. Надеюсь, что впереди у вас хорошие дни. Вы найдете чем заняться. Работа у вас будет легкой, и вы сможете найти время для того, чтобы достать с полки книжку и перечитать, может быть, целиком, а может быть, какие-то любимые отрывки из саги о Гарри Поттере. До свидания.